больше не делал. И вот у нас новый сезон под названием «Дюжина крови». Дело в том, что я скажу по-быстрому, прошлый сезон запоролся из-за того, что я установил новый мод, как на карте вы можете увидеть строение из кровавой истории от Лолошки. Мод называется Essential Craft 3. Значит, такой я, помните, как вы помните, в той серии взял, у меня был один жемчуг Эндера. Я его смешал с огненным порошком, получил жемчуг Ока Эндера и его соединил с алмазом и получил захватчик душ. Я подумал, ну можно же захватить, скорее всего, все-таки мага ветра. Потому что, как вы помните, Лолошка начал отправляться в Хану лишь быстрее под конец сезона. И то отправился из-за того, что читерил. А я тогда хотел просто повеселиться, да. Ну теперь самое необычное. Почему же все-таки этот сезон называется «Дюжина крови»? Дело в том, что этот сезон, он достаточно сложный. Да и не просто потому, что он сложный. Дело в том, что в кровавой истории Лолошки у него была сложность сложная. На данный момент у меня тоже очень сложная. Ну ладно, что я скажу. Дюжина крови будет не просто мод. Дело в том, что дюжина крови, она будет проводиться в Сумеречном лесу. Да. Я, если что, буду жить в Сумеречном лесу, а вот это вот строение из Essential Craft. Да, конечно, бывает подлагивает, но все-таки я там полазил в настройках, понадел всякого, чтобы лагало, главное, поменьше. Окей. И сейчас будет самое мучительное. Нет, вот сундук. Окей, и вот у нас... Вау, это дорогая вещь. Я нашел вещь, которая встречается достаточно редко. Потому что семена лилии края, по сути, Боже, да вы посмотрите, это же блокнотик, который я сейчас использую, я получил из Hardcore Ender Expansion знания. Ничего, пригодится. Особенность этих зданий в том, что они добавляются модом Evilcraft, который тоже был у Рома. Короче, у меня сборка частично даже от Рома. Окей, вот еще какой-то сундук. Что в тебе? Вот это вот класс. Сложная, а мы будем голодать. И вот, как вы видите, я сейчас нашел. О, да я еще нашел зловещие звуки. Так, больше сундуков нет, плохо дело. О, и овцы здесь. Но все-таки, как я сказал, мы будем выживать в Сумеречном лесу, поэтому отправляемся в Сумеречный лес. Конечно, через лаги, но все-таки отправляемся. Ох, побыстрее бы получить более хороший компьютер, чтобы лагало поменьше. А то эти лаги уже начинают даже доставать. Окей, Сумеречный лес, приветствуй меня. Конечно, у меня не очень версия будет его, потому что она не на русском, Сумеречный лес, потому что я не нашел. И вопрос, почему же неделю целую не выходили видео? Дело в том, что я настраивал все, чтобы лаг был поменьше, потому что, когда я смотрел прошлые серии, я понял, что лагов слишком много. Еще я не сказал. Все-таки сезон прошлый запоролся из-за того, что все-таки я запихнул этого мага ветра в стабилизированный в обычный спавнер. И получилось дело так. Я снимал еще одну серию, в которой все и запоролось, так же, как и само видео. И сейчас все, что будет, так это... Я буду просто ждать, пока загрузится Сумеречный лес. Но он, конечно же, не ждать. Раз, два, три.
хлебушек. Сломай эту листву. Хлебушек. Не хлебушек, точно дерево будет ломать. Пластинка. Разруби своими острыми углами это дерево пополам. Вот так-то получше. Да что это такое? Уже мышка начинает портиться. Плохо. Стоп. Сначала лучше сделать железную кирку. Нет, но только не лаги. Лаги, потому что пора в шахту и обновка. О, то, что надо. Яблоко выпало. Иридиевая руда. Если это, конечно, руда. Где у нас будет шахта? Так, чтобы дом можно было разместить нормально. Думаю, где-нибудь здесь. Ну, сейчас накопаю и вернусь. А то слишком сильно лагает. Переплавить то, что я нашел. Скажу сразу, у меня установлен достаточно хороший мод, который может с малюсеньким шансом заспавнить, к примеру, ту же железную руду, но очень какую-то сжатую. И добывая ее, я нашел одну такую штуку, и с нее добыл сразу 3 штуки. Вот как. Полезно. Итого я нашел 6 руды железные. Это, конечно, очень мало, потому что это начало, а для начала это очень мало. Я вот думаю, заканчивать серию или нет. Просто сейчас у меня нет никаких других планов. Хотя нет, кое-что придумал. Лазурь фактически бесполезнейшая вещь. Реально, фактически... Да что это такое? Ну что это такое? Почему? Боже, да это что, издевательство какое-то? Так еще лаги. Кстати, скажу сразу, я поставил мирную сложность на время, потому что... Да блин, ну что это такое? Что-то у меня одна клавиша на мышке не работает нормально. Ну, компьютер, ну не надо. Я хочу снять нормальное видео. Но нет, ему надо видео испортить. Ой, могу сделать еще больше. Я сделал целых 5 лазуритных блоков. Потом, как у меня, если что, скажу сразу, установлен Draconic Evolution. И когда у меня появится как минимум хорошая кирочка, я добуду столько лазурита, что сделал лазуритный пол. Действительно лучше, чем железо. И, в принципе, да, так и есть. Ладно, продолжаем. Я нашел темный драгоценный камень. А пока поставлю золото плавиться. И я сразу же уже вот эти посадил. Вот эти вот лилии края. Я так подумал, а чё бы мне бы в самом начале не начать изучать Evilcraft? Я скажу сразу. Evilcraft, мне даже придется в нем читерить. Потому что там какой-то меня просто злющий баг. А знаете, в чем дело этого бага? Короче, вот печка. Если выложить 8 булыжника и по центру ядро наполнения кровью, то получится наполнитель кровью. Работает примерно как печь. И значит, что сделал? Я в другом мире попробовал туда запихнуть любую вещь, наполненную кровью, и то, что может наполниться кровью. Запихнул, все, Майнкрафт вылетает. Просто так вылетает.
читерить немного. Злюсь из-за этого. И по сути все. Сейчас мы сделаем наш первый экстрактор. И кстати, вот если бы меня бы смотрел Рома Ложка, тогда бы он бы знал бы то, что можно экстрактор крови соединить много раз и получить экстрактор крови просто с бесконечным количеством. То есть можно соединять. Зачем я сделал палки? Зачем? Не знаю зачем, я только что сделал палки. Окей, сначала мы делаем шип, а потом из шипа и стекла делаем первый самый слабый экстрактор. Это же так называется, экстрактор крови? Да, экстрактор крови. Вторая эпоха. И я тут уже пока тпшкался, немного упал с огромнейшей высоты. Думаю, надо бы собрать. И в итоге мы получили 400 крови. Это же так полезно. Думаю, надо понемногу заканчивать, потому что на сегодня я сделал достаточно неплохое открытие. Я постараюсь отрегулировать все получше. Ну ладно. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Шиндю. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока. Пока-пока.